Я попрошу Владимира Викторовича Буреку, проректора Киевской духовной академии, специалиста по истории православия в Центральной Европе, представить нам его доклад, посвященный митрополиту Антонию Храповицкому в качестве на Киевской кафедре, в качестве именно... Я надеюсь, что сейчас появится презентация и будет немножко живее доклад. Если можно, включите, пожалуйста, презентацию. Вот. Ну, я начну потихоньку. Вот, ну, потому что я специально готовил с хорошими иллюстрациями, да. Вот, сказали, что она есть и что сейчас появится, да. Так вот, я прежде всего скажу, что я подготовил достаточно большой текст, который, надеюсь, будет опубликован. А сейчас я представлю лишь краткую презентацию своего доклада. Некоторые тематические блоки я полностью исключил, как там взаимоотношения митрополита Антония с Киевской духовной академией или проблема снятия анафемы с гетьмана Мазепы. Это все было при митрополите Антонии, но эти темы я исключил. Оставлю только обстоятельства избрания митрополита Антония на Киевскую кафедру и краткий обзор его взаимоотношений с тогдашней украинской властью. Прошу первую картинку показать. Хотя митрополит Антоний до конца своей жизни сохранял за собой титул митрополита Киевского и Галицкого, все же реально он нес служение на Киевской кафедре совсем недолго. Лишь в 1918-19 годах он реально управлял Киевской епархией. Однако этот непродолжительный период был наполнен множеством событий в политической, общественной и церковной жизни Украины, потому он заслуживает пристального внимания и сосредоточенного анализа. Уже сами обстоятельства избрания митрополита Антония на Киевскую кафедру были нестандартны. Вот, можно следующий слайд. Нет, что-то не листает. Ну ладно. Уже сами обстоятельства избрания митрополита Антония на Киевскую кафедру были нестандартны. Я напомню, что Киевский митрополичий престол был вакантен с момента мученической смерти митрополита Владимира Богоявленского, который был зверски убит 25 января по старому стилю, 7 февраля по новому стилю 1918 года. И после смерти митрополита Владимира Киевской кафедрой временно управлял его викарий епископ Никодим Кратков. До ухода из Киева большевиков вопрос о выборах нового митрополита, очевидно, не обсуждался. И лишь в марте 1918 года, когда в Киев вновь вернулось правительство тогда Украинской Центральной Рады, епископ Никодим Кратков обратился к патриарху Тихону с просьбой разрешить проведение Киевского епархиального собора с целью избрания нового митрополита. В результате постановлениями патриарха и Священного Синода в апреле 1918 года было санкционировано проведение епархиального собора для избрания нового киевского митрополита. Я напомню, что на тот момент правящих архиереев избирали на специальных епархиальных соборах, и это избрание регламентировалось. Вот, появились картинки, вот священномученик Владимир. Да, и можно следующий слайд после священномученика Владимира. Значит, в случае вдовства кафедры архиереи того округа, в который входит епархия, должны были составить список кандидатов на эту епархию, и затем собирался епархиальный собор, в котором принимали участие епископы, священники и духовенство и миряне соответствующей епархии, и 2/3 голосов должны были избрать нового архиерея. Вот это как раз опубликованное положение о порядке избрания епископов 1917 года. Можно следующий слайд. Таким образом, согласно вот этому определению, выборы киевского митрополита должны были состояться на специально созванном Киевском епархиальном соборе. Однако 29 апреля 1918 года в Киеве произошел государственный переворот. В результате к власти пришел гетьман Павел Скоропадский. После этого началась напряженная дискуссия о том, каким образом следует избирать киевского митрополита в новых условиях. В
в составе гетманского правительства было создано Министерство исповеданий, которое возглавил известный впоследствии профессор, можно следующий слайд, Василий Васильевич Зиньковский. Затем в эмиграции он был профессором Свято-Сергиевского богословского института в Париже. И вот Зиньковский настаивал на том, что киевского митрополита следует избирать не на епархиальном соборе, а на всеукраинском церковном соборе. Почему? Он считал, что отныне киевский митрополит является не просто епархиальным архиереем, а первоиерархом всей православной церкви на территории Украины. Поэтому его должен избирать не епархиальный собор, а общеукраинский. Это породило дискуссию. Позицию Зиньковского разделял и гетман Павел Скоропадский. Оба они полагали, что украинская церковь должна получить теперь автономию в составе Московского патриархата, и потому в составе гетманского правительства действовало отдельное министерство. И гетман, и министр исповеданий, можно следующий слайд, проводили консультации с архиереями, пытаясь убедить их в том, что митрополита следует избирать на всеукраинском соборе. Однако большинство епископов выступало за то, что митрополита следует избрать все-таки на епархиальном соборе. В чем была проблема? Дело в том, что при созыве первой сессии Всеукраинского собора, еще при митрополите Владимире Богоявленском, на соборе выступила очень мощная оппозиция, которая выступала за автокефалию Украинской церкви. И епископат не мог контролировать ситуацию на соборе, а ситуация на епархиальном соборе могла быть более контролируемой. Поэтому епископат не хотел созывать широкий собор и проводить там избрания, поскольку ситуация могла выйти из-под контроля. Поэтому все увещания поначалу со стороны гетманского правительства ни к чему не привели. Епископы решили провести избрание, как и планировалось, на епархиальном соборе. В результате 18 мая по новому стилю, 5 мая по старому, в соборе Святой Софии в Киеве открылся епархиальный собор, и на его открытие прибыл министр Василий Зиньковский, который выступил и четко определил позицию правительства. Он сказал, что до созыва второй сессии Всеукраинского собора какие бы выборы не проводились, они не будут признаны государством. Да, то есть даже если вы сейчас выборы проведете, государство их не признает, требуя их подтверждения затем Всеукраинским собором. Тем не менее, этот епархиальный собор решил провести выборы немедленно, были проведены выборы, и именно на этих выборах тайным голосованием был избран на Киевскую кафедру митрополит Антоний Храповицкий. Он набрал 167 голосов, а всего участников было около 300, мне кажется. На тот момент, можно следующий теперь слайд, на тот момент владыка Антоний занимал Харьковскую кафедру. Он тогда был харьковским архиепископом и был уже митрополитом. После проведения выборов Кабинет министров Украины принял прогнозируемое решение о том, что результаты выборов не будут признаны до тех пор, пока они не будут подтверждены Всеукраинским собором. И таким образом в глазах правительства митрополит Антоний оставался харьковским митрополитом, а все официальные письма правительства направлялись не ему, а епископу Никодиму, как временно управляющему Киевской епархией, потому что выборы на епархиальном соборе правительство не признавало. Зиньковский даже предлагал тогда правительству направить патриарху Тихону телеграмму с просьбой не утверждать результаты выборов до тех пор, пока они не будут подтверждены Всеукраинским собором. 20 мая, уже после проведения этих выборов, можно следующий слайд, 20 мая во второй половине дня Министерство исповеданий посетил архиепископ Евлогий Георгиевский, который председательствовал на Киевском епархиальном соборе, который избирал киевского митрополита. И он просил министра исповеданий не направлять патриарху Тихону никаких телеграмм от правительства и обещал, что сам постарается, цитата, добиться в Москве какого-либо компромисса. Зиньковский на это согласился, телеграмма не была отправлена, но, как выяснилось, в тот же день епископ Никодим Кратков был срочно отправлен в Москву со всем пакетом документов, он встретился с патриархом, и патриарх все-таки утвердил выборы митрополита Антония. Можно следующий слайд. Таким образом, украинское правительство восприняло этот шаг как прямой обман, что архиепископ Евлогий обещал искать компромисс, а пока правительство ждало этого компромисса, у патриарха Тихона все-таки утвердили, митрополита Антония.
Поэтому в Москву все же была направлена правительственная телеграмма из Киева, в которой, по словам Зиньковского, цитата, содержалась просьба к патриарху воздержаться от утверждения решения епархиального собрания до получения материалов, освещающих позицию правительства. Конец цитаты. Но, значит, это не было, к этим пожеланиям патриарх Тихон не прислушался и утвердил митрополита Антония. Можно следующий слайд. В своих воспоминаниях гетман Павел Скоропадский пишет, что к патриарху Тихону он относился с большим уважением. Тем не менее, он полагал, что патриарх, цитирую, был неправ, проигнорировав просьбу украинского правительства. И тогда, что интересно, вот в воспоминаниях Зиньковский пишет, что у правительства были горячие головы, которые считали, что нужно просто физически не пустить митрополита Антония в Киев. А тогда, я напоминаю, еще была немецкая военная администрация. И было предложение обратиться к немцам, чтобы они просто остановили поезд, на котором будет ехать митрополит Антоний, и отправили его назад в Харьков. Вот. Но Зиньковский выступил с протестом, говорит, ни в коем случае никаких силовых методов применять не нужно. Вот, нужно искать компромиссы, добиваться, чтобы все-таки собрался Всеукраинский собор и подтвердил полномочия митрополита Антония. Митрополит Антоний прибыл в Киев, встретился с Зиньковским, встретился с гетманом Павлом Скоропадским. И, значит, сам гетман так эту встречу описывал, цитата, «Я его принял с подобающим почетом», то есть он принял митрополита Антония с подобающим почетом, но сказал ему определенно, что он принят мною не как киевский митрополит, а только как харьковский, впредь до решения собора, который открывал свою деятельность через несколько дней. Конец цитаты. Значит, вторая сессия Всеукраинского церковного собора торжественно открылась 20 по новому стилю, 7 по старому июня 1918 года. В Софии Киевской, можно следующий слайд, был торжественный молебен, на котором присутствовал лично гетман Павел Скоропадский. А на открытие соборных заседаний прибыл министр Василий Зиньковский, который обратился к соборянам с пространной речью, в которой говорил о том, какие взаимоотношения между церковью и государством должны установиться в новых условиях. Он особо подчеркнул, что гетманское правительство не стремится к немедленному разрыву с московским патриархом, хотя он и полагал, что в независимом государстве украинском вскоре должна появиться автокефальная церковь. Непосредственную задачу собора Зиньковский видел не в провозглашении автокефалии, а в установлении ясных границ ее автономии в новых политических условиях. Поэтому правительство ожидало от собора принятия документа о новом статусе церкви на территории Украины. Можно следующий слайд. Кроме того, Зиньковский подчеркнул, что собор должен окончательно решить вопрос о полномочиях новоизбранного киевского митрополита. Он предложил собору дать ясный ответ на вопрос правительства. Желает ли он, собор, вот это прямо его формулировка, желает ли собор, чтобы гетман и правительство признали выборы митрополита? И в ответ на это собор принял вот эту формулировку, что Всеукраинский церковный собор желает, чтобы ясновельможный гетман и правительство украинской державы признали в государственном порядке высокопреосвященнейшего Антония митрополитом Киевским и Галицким. Конец цитаты. Очень интересная формулировка, потому что из нее что видно? Что собор не подтверждал полномочия митрополита Антония, считая, что это излишне, поскольку он уже утвержден патриархом Тихоном. Да, а лишь обратился к государству, чтобы государство признало, как здесь вот и сказано, признали в государственном порядке. Да? То есть как бы он уже митрополит с канонической точки зрения, речь идет только о том, чтобы государство его полномочия подтвердило. В тот же день было получено распоряжение правительства о признании митрополита Антония, значит, в качестве киевского митрополита, и проблема была снята. Таким образом, уже само избрание митрополита Антония показало, что в новых политических реалиях механизм государственного церковного взаимодействия остается неясным. И именно в этом был сокрыт источник конфликта. Надо сказать, можно следующий слайд, что митрополит Антоний после прибытия в Киев задекларировал вполне лояльное отношение к гетманскому правительству. Вот на соборе с 1 июля 1918 года была принята вот эта формулировка новая «Молитва о власти». О благохранимой державе украинской, благоверном гетмане Е. Павле,
о всей палате и воинстве их. Это соборно утвержденная новая формула поминовения власти. То есть, как бы, новую государственность митрополит Антоний вполне принял. Но вот что интересно еще, что все-таки митрополит Антоний же был принципиальным монархистом, и поэтому он смотрел на гетманское правительство с симпатией, потому что это все-таки было монархическое правительство. Это была украинская монархия в форме гетманата, и он к ней относился с уважением. Вот. И, кроме того, он считал, что это некая альтернатива, которая защищает от большевистского нападения. Поэтому нужно всячески поддерживать эту форму власти, потому что иначе придут большевики. Можно следующий слайд. Сам гетман Павел Скоропадский был человеком вполне верующим, церковным, воспитанным в традиции православной церковности. Он вспоминал, что с митрополитом Антонием он был в видимых хороших отношениях, цитата. При этом у них, конечно, были разные взгляды. Вот это цитата гетмана Скоропадского об Антонии Храповицком. Дословно. Это был черносотенец старой школы. И ничего другого, как посадить в тюрьму, расстрелять, обратиться за содействием к полиции в смысле воздействия на массы и утверждения православия не умеет. Скажу откровенно, что он создать теплую церковную атмосферу не может. Слава Богу, что на патриарший престол был избран преосвященный Тихон, он 10 головами выше Антония. Это вот слова гетмана об Антонии Храповицком. Митрополит Антоний, как я сказал, все-таки относился к гетману с подчеркнутым уважением, хотя все же предполагал, что в будущем это только шаг для возрождения старой России. Да, поэтому как тактически он поддерживал украинскую государственность, но видел в перспективе все-таки возрождение империи. Но интересно, что Павел Скоропадский вспоминает, что митрополит Антоний предлагал ему провести коронацию. Чтобы был полноценный монарх. Вот. Но Павел Скоропадский от этого отказался. Коронации все-таки не было. Значит, тем не менее, при уважении к гетману митрополит Антоний совершенно иначе относился к Зеньковскому. Зеньковского он считал врагом и чуть ли не гонителем церкви за то, что он все-таки в новой ситуации старается контролировать церковную жизнь. Можно следующий слайд. Зеньковский во время своего недолгого пребывания у власти в 18 году предпринял попытку сформулировать и, насколько возможно, реализовать новую концепцию государственно-церковных отношений. Это заслуживает внимания. Я вот выделил основные черты этой концепции. Во-первых, в гетманской Украине церковь не была отделена от государства, но она более не считалась главенствующей, а именовалась лишь первенствующей. То есть государство признавало особый статус церкви, поддерживало с ней сотрудничество, но не считало ее главенствующей, как это было в законодательстве Российской империи. Во-вторых, Зеньковский полагал, что власть обер-прокурора Святейшего Синода в 17 году не стала обер-прокурора, она преемством перешла в России к министру исповеданий. А после того, как появилось свое министерство в Киеве, он считал, теперь эта власть преемственно перешла к министру исповеданий Украины. Вот. При этом после большевистского переворота в России никакие государственные акты, принятые в России, на территории Украины в принципе не могут быть приняты, поэтому отныне всю конфессиональную политику государства должен был курировать он, как министр исповеданий. Ну и в-третьих, Зеньковский полагал, что самим фактом создания независимого украинского государства предопределен вопрос об автокефалии, но он подчеркивал, цитирую, что вопрос об автокефалии очень важный, вызывающий споры, поэтому нельзя проводить его государственным актом, а нужно, чтобы сама церковь на Всеукраинском соборе без вмешательства со стороны государства этот вопрос рассматривала. Зеньковский, как министр исповеданий, напрямую общался с епархиальными архиереями, помогал им решать какие-то текущие вопросы, однако митрополит Антоний считал это вмешательством в дела церкви и довольно жестко против этого выступал. Ну, я, наверное, кратко скажу, буквально в 2 словах, о самом главном конфликте, который между ними был. Дело в том, что с дореволюционных времен в Киеве сохранилась Киевская духовная консистория как орган церковно-административный. И по решению собора всеукраинского консистории должны были быть заменены епархиальными советами. Вот. И митрополит Антоний предпринял попытку упразднить консисторию и вместо нее создать епархиальный совет в Киеве. Но Зеньковский полагал, что это в России, где больше нет обер-прокурора, там и не может быть консистории. А в Украине есть министр исповеданий, а консистории это были государственно-церковные органы.
И их просто так упразднить без ведома государства нельзя, потому что государство их финансировало. То есть Зиньковский добился даже финансирования духовных консисторий. А митрополит Антоний заявил, что он консистории распускает. Вот. И когда, значит, епархиальный совет попытался как бы войти в здание бывшей Киевской духовной консистории, то Зиньковский распорядился их туда не пускать и дела им не передавать. Вот. Поэтому случился конфликт, который, значит, фактически епархиальный совет не смог приступить к своим обязанностям, поскольку консистория продолжала существовать дальше и пользовалась поддержкой государства. После этого митрополит Антоний написал гневный протест гетману и сказал, что таких гонений, значит, русская церковь не знала за всю свою историю. Да, что вот такое вообще беспрецедентное, значит, это было такое давление на церковь, как он считал. Вот, но в результате, значит, к чему это привело? Возможно, это повлияло на то, что когда 19 октября 1918 года был утвержден новый состав гетманского правительства, то Зиньковского туда не включили. То есть в новый кабинет в октябре он не вошел. Но новым министром исповеданий стал Александр Лотоцкий. А это было, скажем так, на порядок хуже для церкви, потому что Лотоцкий как раз считал, что нужно вообще государственным актом провести закон об автокефалии и прервать все связи с Москвой и ориентироваться на Константинополь. То есть он это говорил еще в октябре 2018 года, поэтому реально это была более жесткая политика. Единственное, что Лотоцкий продержался у власти менее месяца, вот, а затем, как вы знаете, в декабре, значит, 14 декабря 1918 года, после окончания фактического Первой мировой войны, пала Германия, пала Австро-Венгрия, немецкие и австрийские войска ушли из Украины, и вместе с ними ушел и Павел Скоропадский, который затем в эмиграции жил в Германии. Таким образом, гетманское правительство 14 декабря 1918 года прекратило свое существование. Вот, а уже, напомню, 18 декабря митрополит Антоний был арестован и в течение 9 месяцев находился фактически, значит, под арестом и тоже не имел более возможности управлять Киевской кафедрой. Вернуться в Киев он смог только в сентябре 2019 года, когда ненадолго в Киеве установилась власть добровольческой армии Деникина, но тоже пробыл он в Киеве до ноября 2019 года, вынужден был снова из Киева уехать и более в Киев вернуться не смог. Таким образом, реально митрополит Антоний управлял Киевской кафедрой всего несколько месяцев. Но это были настолько яркие и оживленные как бы месяцы. Это был слом старой системы, рождение новой системы. В этой ситуации митрополит Антоний пытался защищать права церкви и искать компромиссы. С другой стороны, и там государство в лице Зиньковского новую концепцию выдвигало. Что это стало действительно очень такой яркой страницей и в личной как бы истории митрополита Антония, и вообще в истории русской церкви. Поэтому я думаю, что вот это недолгое служение митрополита Антония на Киевской кафедре заслуживает и далее более пристального внимания и изучения. Благодарю за внимание. Ну, я так немножко обрезал. Спасибо. У нас, к сожалению, нет сейчас времени для вопросов, но я хотел отметить, что вот именно то, что вы указали, значение митрополита Антония изначального правителя, оно объясняет дальнейшие его действия, например, благословение русской фашистской партии, что он именно для него был важен лидер какой-то, вот, он видел это в Гетмане, и он это видел потом в других каких-то лицах. Спасибо. Спасибо. Да.